Я прошел игру Амори. Я хочу сказать вам, а то и даже заявить, что это самая неоднозначная игра, которую я когда-либо проходил. За всю свою жизнь я прошел более сотни тайтлов, в том числе и похожих на Амори. Но Амори заставила меня почувствовать снова эти противные чувства, которых я давно не испытывал. Это духота, скучность и вишенка на торте — ненависть. Я описал все свои эмоции и чувства всего лишь в 3 словах, хотя при прохождении игры я ощущал во много раз больше. Во ВКонтакте я встречал очень и очень много мемов про Амори, и я тогда не знал, что это за игра и что она из себя представляет. Однако, комьюнити вокруг этой игры прям сталось кипятком от впечатлений после прохождения, да и к тому же игра оказалась носителем одного из моих любимых жанров — глубокий сюжет, и что важно для меня, это много текста и меньше геймплея. Хоть я и книги не читаю, зато с радостью почитаю текст в игре. Это доставляет. И вот, наконец-то, разработчики сжалились надо мной и сделали скидку на свою игру. Я хотел ее обязательно купить, потому что она меня очень сильно заинтересовала. Она похожа на Undertale, в ней много текста, приятный своеобразный стиль рисовки и мой любимый тег игр, которые я люблю проходить. Психологический хоррор. Данный тег хорошо затрагивает очень малопопулярные темы и ситуации в жизни, которые являются очень важными, и слава богу, это касается не нас всех. По большей части это тяжелые перемены в жизни, которые могут быть связаны с прошлым, настоящим и будущим, смерть близкого тебе человека, случаи, когда твоя жизнь была на грани, поступки, о которых ты до сих пор жалеешь, и конечно же, когда ты пытаешься уснуть, ты вспоминаешь все свои кринжовые моменты, за которые тебе стыдно. Фух. Хвала великим силам, у меня это прошло. Жанр очень хорошо прижился в играх, поскольку, будем честны, обычные хорроры стали говном и особо не пугают так, как раньше. А психологический хоррор в основном пытается тебя погрузить в свою темную атмосферу, отчасти напугать и заставить задуматься. Одной из таких игр является Амори, после прохождения которой я до сих пор не знаю, что мне чувствовать, поэтому давайте я буду собирать этот пазл по порядку. Изначально игра Амори была комиксом одного из разработчиков игры Omocat. Это женщина, которая рисовала различные комиксы, которая заимела свой бизнес по продаже мерча со своими персонажами, и она очень сильно хотела создать свою игру. Благодаря сервису Kickstarter, уже звучит как реклама, она смогла воплотить свою идею и мысли в реальность под видом игры. На игру собрали более 100 тысяч долларов, и начиная с 2014 года разрабатывалась аж 6 лет. Тем временем была выпущена в 2020 году. В конце этого, на данный момент 2025 года, у игры будет юбилей. Как 5 лет игра вышла в релиз. На игру до сих пор собирают деньги, но только уже на порты других игровых платформ. В принципе, это вся история релиза игры, в ней нет ничего особенного. Теперь же сюжет. Как нетрудно догадаться, главным героем является сам Амори и его лучший друзья красавчик Килл, пидора, более симпатизирующий мне парень Хиро, девушка Обри и не менее важная персона Мари, которая будет абсолютно неподозрительной и на протяжении всего прохождения будет помогать нам в сохранении прогресса игры. Есть еще Безил, который... не знаю, он похож на девочку. Первые часы игры я так и думал о нем. Есть еще другие второстепенные персонажи, но они не более чем липа, поскольку вроде как они двигают тебя в сюжете, а вроде и ты топчешься на месте. В то же время геймплей максимально простой и не заставляет делать вас что-то сверхсложное. Есть определенный спектр эмоций, которыми нужно уметь грамотно пользоваться. Злость, радость, грусть и самый нейтральный — спокойствие. У каждого из этих чувств есть свои пассивные навыки, и что прикольно, так это определенное чувство будет сильнее или слабее против другого. Не сказал бы, что эта механика нова, но все же хоть какое-то разнообразие в геймплей оно несет. Основная часть геймплея — это тот же самый Undertale, только тебе нужно просто нажимать на кнопки и использовать способности персонажей с предметами, когда в Undertale тебе нужно уворачиваться, парировать и атаковать самому. А так это все. То есть это тот самый Undertale, только с измененной боевой механикой. Все же эта игра будет попроще. Еще стоит упомянуть, что игра прям пытается быть разнообразной не только в боевой механике, но и в свободном путешествии. Если нужно что-то разбить, пожалуйста, выбирай Обри, и из своей биты она сделает все, что ты захочешь. Также и с другими персонажами. Игра проходится в среднем от 16 до 25 часов, если вы будете гадить определенные непонятные вещи, которые встретите на своем пути. Я предлагаю начать с самого интересного и то, ради чего вы, возможно, нажали на этот видос. Минусы или же недостатки, за которые я ненавижу эту игру.
Первый и, пожалуй, самый важный недостаток для меня в этой игре — это оказалось само ее прохождение. Казалось бы, чувак, игра проходится от 16 часов, а это значит очень много контента, геймплея и всего того прочего. Но нет! На протяжении всего моего прохождения эта игра реально душила своей медленностью. Я прошел эту игру за 16 часов, и половина геймплея была такой. Это постоянные бессмысленные хождения по этому скучному и ничем не выделяющимся миру. Я не знаю, зачем разработчики ставят такие длинные лестницы. Я знаю, что это можно обосновать логически, что типа там новая локация, которая находится выше небесов. Ну, знаете, мне кажется, это больше похоже на глупое оправдание, чем на аргумент. Постоянно в игре встречаются моменты, где ты должен спускаться по ступенькам. Это происходит несколько раз, и непонятно для чего разработчик так издевается над игроками. Это можно обыграть, как персонаж якобы уходит в себя, погружается в темные мысли, но это не отменяет того факта, что ты как дебил по этим ступенькам ходишь уже который раз. Раньше я думал, Undertale тоже проходится за 20 часов, ведь я проходил ее очень давно, но оказывается, Undertale проходится в среднем за 7-10 часов. Чё? Тоже в шоке? И там таких моментов вообще не было, игра не душила ни секунды. Как бы в игре встречается очень много мгновений, когда разработчики искусственно удлиняют продолжительность прохождения игры. И я до сих пор не понимаю зачем. Второе — это мир. Он не настолько же интересен, как другие похожие игры. Помните One Shot? Я проходил эту игру с превеликим удовольствием, и каждая новая локация представляла из себя что-то новое. В Аморе я такого не чувствовал. Да, я знаю, локации тут разные и также по-разному выглядят, но они никак не сподвигают тебя их изучать. Пытаться с кем-то поговорить или взаимодействовать с предметами в локациях обычно заканчиваются ничем. Ты абсолютно не хочешь знать, что это за предмет лежит и тому подобное. Иногда можно встретить мини-локации, где просто происходит лютая рандомщина. Встречаешь какого-то персонажа, который тебе что-то показывает, например, то, как он танцует. Вопрос: зачем? С одной стороны, для того, чтобы тебе не было скучно бродить по этим локациям и поднять тебе настроение, а с другой, это пустое заполнение твоего времени. При моем прохождении я рассматривал подобные моменты как головоломки. Наверное, что-то нужно сделать, и персонаж что-то за это даст. Нет, он просто показал что-то и все. Из второго минуса я упомянул персонажа, а их в игре очень и очень мало. Про главных героев я сказал, а что до второстепенных? Это парочка друзей, с которыми ты взаимодействуешь в первые часы игры, а потом они пропадают, и встречаешь их ты очень редко. Есть эксклюзивные персонажи, которые в игре прописаны очень интересно, но их настолько мало, что я, когда пишу этот текст, я уже и не помню, почему прохождение игры заняло 16 часов, а не меньше. Если вы встречаете кого-то в локации, то в основном он будет мелить что-то свое, и тебе не дадут возможность с ним поговорить. Либо вы можете встретить персонажей, которым что-то нужно от тебя. Преимущественно это квесты «подай и принеси». Что-то сверхновое игра не предлагает. Оттого тебе в целом неинтересно изучать персонажей этого мира, поэтому ты их скипаешь. В игре очень маленькая кастомизация персонажа в плане характеристик. Ты можешь выбрать оружие и предмет с бонусами, и это все, что может предложить тебе игра. Хотелось бы, чтобы хоть какое-то время в этой игре занимала кастомизация персонажа. Получил несколько предметов, и теперь уделяешь время на сортировку всего того говна, что собрал. Было бы реально прикольно, если бы добавили какую-то одежду, которая бы отображалась и в игре. Предметы, которые несли не только характеристики, но и определенные навыки. Я знаю, что они есть, но их как бы единицы. Очень не хватает свободного выбора в таких больших сюжетных играх, как Амори. Амори по большей части имеет линейный сюжет, но не до конца, ибо некоторые твои взаимодействия все же решают судьбу персонажа. Но это происходит ближе к концу игры, а пока выбирает все за тебя. Игра может иметь хоть какое-то разнообразие в сюжете, если бы ты мог сказать ключевому персонажу не нет, а да. Проходилось бы это во много раз интереснее, узнавая все больше и больше деталей об этом мире. Но, к сожалению, только концовка прям завязана на действиях персонажа. Квесты. Квестам в этой игре я бы лучше посвятил отдельное видео, но больше одного видоса я этой игре уделять никак не хочу. Я уже рассказывал о персонажах, которые дают квесты, в основном типа принеси и подай, но также встречаются квесты, которые никак не влияют на сюжет. Я отлично запомнил момент в игре, где я плаваю на плоту по воде и скидываю этих челепиздриков. Я проклинал каждую секунду, проведенную в этой локации. Это было невыносимо. Вроде как и обычная задачка, а вроде и в принципе не хочешь этим заниматься.
поэтому занимаешься этим через силу. Все это время в совокупе с врагами, которые могут на тебя напасть, и по итогу ты уделяешь во много раз больше времени на прохождение сюжета. Если вы проходили игру, то, наверное, помните тот момент, где нужно было найти бутылку воды. Я абсолютно не хотел гадить этот момент игры, но разработчик вынудил меня это сделать. А она оказалась у одного из персонажей, который никаким образом не подавал сигнал, что «Чувак, подойди ко мне, что-то интересное могу рассказать», или хотя бы просто его хоть как-то выделить. Но нет, разработчики решили модельку этого персонажа вставить в разные части локации, и именно у этого ты можешь купить вещь для квеста. Я сгорел. Возможно, это троллинг от разработчика, а вроде... Пошел на. Половину игры вы проходите в выдуманном мани-мирке и половину в реальном мире. Так как эта игра содержит в себе жанр психологического хоррора, то я хочу вам сказать, что в игре он уж чересчур утрирован. Амори мальчик с очень трудным прошлым. Со своей сестрой Мари они очень сильно поссорились из-за совместного концерта, отчего Амори или же Сани в порыве гнева столкнул ее с лестницы. Та умерла, Безил все это видел через окно, а Амори попросила у него помощи для того, чтобы ее повесить на дереве, обставив всю эту ситуацию как самоубийство. Честно, я был в диком шоке и не думал, что игра может настолько удивить данным поворотом событий. И это, пожалуй, один из самых приятных моментов в игре. Приятных в плане неожиданности, а не, вы сами поняли. Но игра, она иногда имеет свойство напрягать этот психологический хоррор. Ты иногда попадаешь в темные локации, встречаешь страшных мобов, перед которыми ты справляешься с определенными страхами. Такие происшествия в игре можно понимать по-разному. Однако, опять же таки, это больше похоже на удлинение игры, а не способ как-то накалить атмосферу. Для меня игра показалась очень мандражной только под конец, а все, что я видел до этого под видом психологического хоррора, лишь жалкая попытка хоть как-то напугать. Плюсы у игры, разумеется, есть. Игра выделяется не только тем, что она является чуть ли не единственной пиксельной бродилкой с жанром психологического хоррора, но и имеет свой неповторимый дизайн. Главные персонажи выглядят замечательно, и в какой-то степени тебе интересно узнать о них побольше. Особенно, когда сюжетные развязки хорошо показывают взаимоотношения между ними. И что немаловажно, саундтрек. Весь этот ролик был сопровожден исключительно официальным саундтреком самой игры Амори. Потому что обязан отдать игре должное. Хоть и игра душила меня очень сильно, но саундтрек очень замечательно разбавлял этот медленный темп игры. Я буквально приплясывал каждый раз, когда на меня кто-то нападал. Если у вас было ровно то же самое при прохождении, то фолловся на канал, посмотри, сколько нас... ебланов. Игра в основном была душна только в плане повествования сюжета, и только сейчас, когда я пишу этот текст, до меня дошло некое озарение, а может быть Омакэт и задумывала эту игру таким макаром. Приведу пример. Есть игра Death Stranding, вы о ней 100% знаете, и многим людям, кто купил эту игру, показалось, что игра душит в плане геймплея. Кто-то находил этот геймплей инновационным, но не все так просто. За каждое выполненное задание, будь оно длинным или коротким, разработчики тебя буквально одаривали новыми касценами, которые постоянно тебе выкладывали пищу для размышлений и очередные теории. И мне показалось, что Амори тоже таковой игрой и является. От начала и до конца разработчик хочет, чтобы ты понял историю с медленным разгоном. Сначала ты начинаешь с выдуманного мирка, делаешь бессмысленные и неинтересные тебе задачи, а потом ты перемещаешься в реальный мир, то есть в реальную историю персонажей по местному времени. И я хочу сказать, что я думаю или смею предполагать, что разработчики хотят, чтобы ты хорошенечко так помучился, и только потом ты получишь свой обещанный сюжет, от которого ты будешь соскребать пазлы для сбора полноценной картины истории. Как бы то ни было, эти страдания для меня были напрасны. Интересный факт. Как я уже говорил, на игру до сих пор собирают деньги, а если точнее, на ее обновление и порты на другие платформы. Забавен лишь факт того, что игру давно не обновляли, аж с 2021 года. В игре есть что исправлять, что добавлять, но складывается такое чувство, что этот проект для Омакэт не больше, чем мешок с пассивным доходом. Оно так и должно быть, но хотелось бы увидеть в этой игре что-то новое, хоть и спустя 5 лет. В любом случае, я считаю, что это одна из самых неоднозначных игр, которые я проходил. В некоторых местах я страдал, в некоторых танцевал и был шокирован. Я честно описал свои чувства к этой игре и был крайне разочарован, ибо вокруг нее, хоть и не сказать огромный, но хайп есть. А поиграв в эту игру, я понял, что хайп немного не обоснован. В этой игре есть за что любить, за что ненавидеть и за что грустить. Ибо некоторые, кто снимал эту игру, обрели депрессию. Такие вот чувствительные в наше время люди. Хотя, скорее всего, они утрируют для привлечения новой аудитории. А я хочу сказать, что мне игра не понравилась, честно. Но ее прохождение я для себя нашел немного полезным. Очень мало подобных игр в наше время. На этом все.